Слушай, вот есть игра «Дурак», да? А почему дурак? Почему не идиот, не дебил, не абсос, не дегенерат? Можно же было покреативить. Согласен, но меня больше интересует входная дверь. Хули входная, а не выходная? Скажи, пожалуйста, или назвали бы ее входно-выходная? А вот это уже очень серьезный вопрос, братан. А если у нас подоконник, он так называется, потому что он под окном. С подземельем та же история. То получается вся планета это подчеловечник, правильно? А мы нихуя не люди, получается, и не человеки, мы поднебесники. Ну ты прикинь, это же охренеть. А против имени Никита как люди вообще объединились? А я не знаю, благодаря соцсетям, наверное. А вот если бы это все лет 400 назад придумали, чё Петр Первый в ТикТок заливал бы? Ну, наверное, трендовые бороды или типа того. Короче, надо полчасика на туалете с этим вопросом посидеть, покумекать. Ща приду. Погоди, я с тобой пойду, сразу разберемся, зачем туалет говно ворует.